Выступает Юрий Медведев. Так, все. Артисты или кто? Уже не в 12. Уже не в 12 часов машина превратится в тыкву, так что. Песня Веры Евушкиной на стихи Раисы Ипатовой. А, и там небольшой стишок. Ну, небольшой стишок. Поехали. И оголяет дно, и тишина выходит из глубин, и оживают скелеты кораблей. Последняя волна за горизонт стекает, рыбы стонут и обретают ноги, и ползут вслед за волной за горизонт, и тонны сокровищ древних море отдает. Бери, запоминай, владей, не думай. Вернется море, землю обогнет, ударит в спину, и слюнявой пастью дары и память снова отберет. Стою на берегу, в моей ладони куриный бог. Я ничего не помню. Thank you.
приплыли русалки, сказали, плывем тебя в глубину унесем. Я прошлого косу легко расплела с русалками. Вглубь уплыла. Мы плыли, бликуя, блестит глубина. Русалки меня в волосах, как в сети глубинного мира снесут, глотают глаза глубину. Глаза мои водою, в воде я вплакиваюсь в глубину. Русалки пробулькали, хватит реветь, тебя не оставим одну. Ты видишь, рука глубей сильней, как глыбы синего льда. Ты глупая, хватит реветь в глубине. Гляжу образом отговорили песни, которые я сочинила, когда мне было 15 лет. Не знаю, почему у меня, видимо, как-то что-то с головой. Почему-то я им больше сейчас соответствую, чем каким-то своим последним песням. И вот сейчас будет абсолютная, как сказать, премьера песни многолетней давности. Да? Готовы? Ноты. Если бы вы сейчас услышите какая-то песня. Все ленивые такие, не чтобы переписать. Это к тебе. А иконы не у всех, поэтому. А играть буду я. Давайте, друзья. Стекает с неба, ведь мне везло. В своем бреду почти коснувшись солнца, пою, смеюсь и падаю. И как когда-то к небу, стремлюсь.
сейчас тоже, в общем, импровизация, потому что очень малым составом, но тем не менее. Thank you.